Доброе всем утро! Сегодня у нас на календаре 30 июля 2022 года, Харьков. Сейчас где-то около 8 утра. Я, как всегда, бегу на барахолку. На прошлые выходные я не ходила на барахолку и соскучилась. Ну, потому что купить что-то интересное, это, понимаете, это для меня это важно. Для меня это целое приключение охотиться за старинными вещами. У меня изначально канал был о приключениях, об охоте за старинными вещами, за шедеврами, раскопки и так далее. Ну, сейчас мы тоже стараемся не унывать и что-то искать. Ночь была очень громкая, ужасная, с 2 до 3 опять были свисты над домом, и проснулась именно из-за свиста. И только потом уже услышала отдаленные разрывы. Ну, не сильно далеко. Я думаю, где-то в районе центра были взрывы опять, потому что мне было очень хорошо слышно. Всю ночь были воздушные тревоги, и поспать особо не удалось. Сейчас как-то потише, уже получше, чем было. Поэтому я утром встала, выпила чай и решила отправиться на барахолку, поднять себе настроение. И вам всем советую. Сегодня выходной день, у кого в городе есть барахолка, обязательно посетите. Найдете что-то интересное, даже если не найдете, то получите массу положительных эмоций и заряд на весь день. Потому что, ну, кто бывал на барахолке, тот понимает, о чем я говорю. Там можно зарядиться энергией просто на неделю вперед. Вам хватит. Посмотреть на вещи из своего детства, из прошлого, вспомнить, что стояло на полке или на комоде у вашей бабушки, и погрузиться в ту атмосферу, в эпоху прошлых, позапрошлых столетий, а возможно и что-то приобрести на память. Так что обязательно посетите барахолки, особенно кто живет в крупных городах. У вас шикарнейшие барахолки. Всем хорошего дня, я побегу искать шедевры.